Так, Олег, на вот это возьми, пожалуйста, она чистая, сполосни сразу. Окей. вот так выглядит человек, Вот так держи. которая собралась завтракать Салом. с гостинцами, да, из Украины, да. Сало с кочудяном, есть еще плюшечки всякие и чаеха. Что-то я устала уже. Ляг, отдохни. Хорошо? Все, договорились. Тот самый нашумевший, о котором мы так много слышали, напиток Милкис. Давай, папа, за нашу встречу. Ура! За ваше здоровье. И на ваше здоровье. Ну как? Вкусненький такой. Почему Милкис интересно называть? Не знаю. Ну. Сладенький такой. Он, наверное, белого цвета из-за этого такой. Потому что содержится сухое обезжиренное молоко. Ну-ка. Поэтому Милкис. А так вкусненький. И, честно говоря, то, что вкус молока я не распробовал. Что-то такое фруктовое, да? Ну да. Ну как? Очень вкусно. Афия Толсон. Ой. Простите. Мы уже на финишной прямой. Сумки заканчиваются, которые надо разбирать. Вот. Но еще работы много. Да, Алексей? Ага. Ну что, друзья, какой-то порядок уже наклевывается. Я тут немножко сушу серяги, которые мама дала. Чуть позже, наверное, ошпарю. У меня в морозилке катастрофически нет места, поэтому я даже не знаю, посоветуюсь с мамой, что делать. Мармит не поместился, блин, надо будет перетасовывать здесь. Вот, не закрывается дверь. Технику мы выставили все вот так. Теперь это все вот так по красоте у нас. Пока еще пакеты валяются. Вот этот пакет с пакетами, не знаю, что делать. Я надула шарик Настене моей. У нее сегодня день рождения, но я не пойду. И вообще моя семья не пойдет, потому что я на самоизоляции. Она попросила меня сделать морковку. Я уже ее наточила. Вот. Этот лук с паприкой пожарила. Буду чуть позже заправлять. Она к 5 часам ждет гостей. К 5 часам я ей морковку сделаю. Также подготовила подарки на день рождения ей. Она заказывала, плюс там от себя немножечко. Ну, в общем, это ей в подарок гостинцы из России. Вот такое количество пупырчатой пленки у нас. Вот, я немножко тут погрустила, мне тут народ навязывает ковид. В общем, мне стало немножко обидно, поэтому вот так. Красная опухшая. Не знаю, любимый Василек меня тут ждет. Вот он. Надо на него съемку делать, а я пока не в состоянии. Такие у меня дела. Сейчас покажу еще, там какой-то придурок у нас появился. Посмотрите, какое море. Окна открыты наполовину, но не так уж прям сильно холодно. Короче, снес ворота. Я не знаю как. Они теперь на бикреню так валяются. Когда, кто будет восстанавливать, за чей счет. Вот, какую-то белую машину, говорят, он тут пнул. Весь в крови какой-то мужик был. В общем, какой-то неадекват тут был. Но я не видела всего этого процесса. Я вообще была не в состоянии. Немножко плохо себя чувствую. Вау, смотрите, какое море. Оно прям какое-то серо-черно непонятного цвета. В общем, когда живешь в таком месте, постоянно различными красками удивляет море. Вон там у нас Эрдемли. Дети с Алексеем поехали на тэквондо. Сегодня еще день рынка. Алексей еще зайдет там на рынке, кое-что прикупит. Дома ничего нет. Вот, покрывало постирали из России, которые привезли, теперь сушим. Такие у нас дела. Телевизор, короче, так и что-то молчат. Надо его распаковывать и пользоваться. Что-то мне уже это поднадоело. Тут еще, у детей это белье высохшее, которое Алексей позавчера стирал. И мишутки мы привезли вот такой Макформер. Он тут играет вовсю. Такие, в общем, дела. Пока бардак еще сохраняется, но мы стремимся к тому, чтобы сделать идеальную чистоту. Я надеюсь, что в ближайшие дни мы это сделаем. Вот. Очень мое любимое одеялко
приехала на машинке паромом. Вот, теперь я отдыхаю и укрываюсь. Такие у нас дела. Морковку Настёне моей сделала. Сейчас она уже придет за ней. Вот. Я вам показывала, шарик ей надула и подарок подготовила. Сейчас это все ей отдам. Такие у меня дела. Вот такая аппетитная морковка. Че, рассказывай, пап. Дяденька тут один оттопырился, и вон его с полицией ловили. Вот сидит на травке он здесь. Обиделся он на всех и вся. Возле нашей машины тоже бегал. А в итоге сломал ворота въездные в наш комплекс. Попал, короче, он на денежку. Ворота чинить за его счет точно, и машину свою он раскурочил. Разбил лобовое стекло. Там не только, там зеркала разбиты у него. А мы сейчас едем на тренировку. Впервые мы едем на тренировку на машине, на нашей собственной. Да. Мы вообще ни разу не были на тренировке на машине, все время на транспорте мы катаемся. Да. Вот это первая поездка. Все, пока что такие у нас дела. Вот и лето прошло. Сейчас идем на рынок в декабре. В декабре я еще не был на рынке, последний раз в ноябре был. Сейчас там фруктиков, овощей подкуплю. У нас все закончилось. Сегодня на рынке без машины, на машине без тележки, поэтому уже здесь в машине, так сказать, расскажу. Это по 7 лир килограмм, это 7 лир килограмм, это 4 лиры килограмм. По 2,50 сейчас нет, сейчас такие огромные пошли яблоки вообще. Это двушка, это 2,50 портокал стоит, апельсины. 2,50, морковка по 4, помидоры по 2,50, по-моему. Огурцы по 4. Вот, мне осталось купить только перец. Такой сладкий. Шампиньоны Оля заказала еще. И вроде все. Что-то еще. И зелень. На рынке авокадо вот двух сортов. Они прям отличаются. И цена тоже 20 и 18. То, что по 20 и по 25 продают. Сейчас какой из них лучше, фиг его знает. А здесь вообще новая третья авокадо, черная какая-то, по 25. Я возьму одну попробовать. Так, ну что, все, я сходил, все купил. Вот еще тут зелень лежит. Это лира, здесь рукола и мята по 1,5. В другом месте покупал. Что еще? Это вот авокадо черная за 25 килограмм. Это авокадо по 20. Картошка по 4. Сейчас картошка 4 лиры стала. Такие, я взял какую-то плохенькую. Вот. До этого и 2,5 было, а сейчас по 4. Что еще? Вот это киви, крупные киви по 10. Мелкое по 4-5 лир продают. Грибы я в двух местах покупал по 18. По 18 лир килограмм. В принципе, сейчас что я принес? Картошку, авокадо, зеленуху. В принципе, все у меня уже по списку все куплено. По-моему, Оля говорила еще что-то про курицу. Сейчас я ей позвоню, спрошу по поводу курицы. И тогда можно будет ехать в сторону, не дома, за детьми на тренировку. Сколько крабов здесь интересных. Рыба тоже классная. А каламар? Calamar? No. Окей. Рыба, а кальмаров нету. Тут мелкая какая килька. Походу с кальмаром пролет. Güzel de bir saat atar mı? Lütfen soğan oluyor. Soğansı. Bilmesi arasında soğanlı. А каламар? Kalamar yok. Yok. Кальмаром пролет. Кальмара, короче. Кальмаров нет. Кальмаров нету.
Так, а что же делать, где же его купить? Ехать дальше. За городом есть ресторан и магазин рыбный. Туда ехать. Сейчас подумаю. В Мигросе есть елки, иголки, какие-то новогодние шарики, там какие-то коробки новогодние. Не знаю, что у них. Короче, надо сходить будет в Мигрос за этим. Я пришел за сыром. Здесь, как он называется тоже, Пинара, вот как он правильно называется. Так. Пияс. Пинер. Лабне, короче, мне нужно лабне. Вот пинаровский хороший. Пока не вижу. Это хороший большой Мигрос. Сейчас посмотрю. А, вот он, нашел, все. Беру вот этот вот. Ну что, вот я вот максимально высоко поднял камеру. Я ее держу на вытянутых руках над собой и над столом, чтобы вам все показать, что я тут прикупил. На машине ходить на рынок очень тяжело. Понимаю, что можно все это отнести в машину и еще вернуться. Поэтому я купил здесь кило с небольшим по 7 лир виноград. Где-то 1,5 килограмма грибов. По 18 они продаются. Это киви. Это крупные киви по 10. Мелкое по 4, по 5 продают. Там одни кожурки. Ну, видимо, да. Огурцы по 4, картошка по 4, лук по 2, хурма по 7. Это рукола и мята по 1,5. Это по лире, как она называется, петрушка. Яблоки тоже, по-моему, 4. Так, это сыр, курица, это другое дело. Потом апельсины 2,5. Это еще на другой рецепт я купил. Помидоры, по-моему, тоже 4. Морковка 4. Перец 8. Так, это хлебушек здесь попал. Ну, он 8-10 стоит, до 12. А это авокадо, вот эти маленькие по 20. А вот это черное, большое по 25. Короче, попробовать надо. Там еще какие-то были круглые по 18, но это в следующий раз попробую. Ну, вот этот вот весь стол. Сейчас я купил в багажнике. Все это, конечно, уместилось спокойно, но рук нам еле-еле хватило, чтобы все это втроем взять. Я, Миша и Олег. Все это мы волокли в руках. Тут еще, видите, хлебушек мы взяли. Вот это на рецепты тут кое-что. Скоро увидите на наших каналах. Вот такая вот сегодня у нас покупка. Такой рынок мы сегодня сделали. Банан. Тищу. Банан. Колдунью еще раз давай. Давай. Приходите попозже. Алексей, ну давай. Как ты сейчас потрясал? Алексей сейчас пела, я вовсе не колдунья, и так плясал классно. Я лежу, болею, вернее, отдыхаю. Алексей за мной ухаживает, кушать варит. Ой, я на Стёне делала морковку, жарила лук. Лук с маслом размешивала. Яйца попросила Алексея разбить. Завтра буду для прямого эфира готовить плов. А сегодня детей немножко шашлычком покормили, которых в морозилке. Короче, друзья меня боятся теперь. Я с ними не общаюсь. На самоизоляции нахожусь. Вот. Хотела собирать шашлыком кормить. Но теперь на Новый год оставим, да, Ляш? Прикинь, на Новый год шашлычок. Не-не, это только сегодня, потому что кушать дома нету. Прикинь, на Новый год в мармит положим шашлычок, камди-пиготики. Супер? Камди-пигоди это которые эти? Прозрачные? Да. Необычные.
Обычные. Они потому что с крахмалом. Я сказала тебе спину закрыть. Ты меня вообще не слышишь, я смотрю, да? Живот посмотри какой, ужас. 7, нам хватит 7? Думаю, да. Банан. Ну станцуй колдунью, а? Живот посмотри какой, ужас. Как этот, ты на Карлсона похож. Тетя Сардинич тебя откормила. Посмотри, ляхи какие, жесть. Мама. Все наши ляхи, не трогай. Алексей пригласил на ужин вот такую яишенку. Что-то я захотела именно жареных яиц, не омлета, а именно вот так вот. Он, конечно, их сделал твердыми. Я люблю, когда здесь глазочек течет. Ну ладно, это так тоже вкусно. Значит, кочуджан у нас. Кочуджан, Алексея любимый. Кстати, с зеленухой не хочешь кочуджан? Она прям хорошо с зеленухой заходит. Рис. Настёне делала морковку по-корейски. То, что не доточила на станке. Сейчас съедим тоже с Алексеем, поделим. Ничего. И чай. Ароматный Гринфилд. Spring Melody. Мы его обожаем. Я привезла коробку и для друзей турецких, и для себя. Вот. Так что нам приятного аппетита. Алексей там еще помидоры, огурцы нарезает. Сейчас с кочуджаном заточим. Все, кто с нами ест, тоже приятного аппетита. А дети у нас сегодня шашлык ели из заморозки, но это сегодня, потому что я целый день занимаюсь распаковкой вещей, ничего не готовила, дома кушать нечего, поэтому мы едим яичницу, дети ели шашлык. Вот, а так шашлык мы на Новый год решили оставить. Такие у нас дела. Так, ну что ж, мы тут с Мишей сели поужинать. У нас сегодня на ужин вот такой вот йогурт, который прошу прощения, мама привезла из России. Также здесь у нас печеньки овсяные, которые папа купил в России. Так, тут у нас виноградик, папа наш тоже намыл. И оставшиеся вкусняшки. Ну, нам приятного аппетита. Всем, кто с нами ест, тоже приятного аппетита. Алексей клеит мою заколочку. Я разобрала последнюю свою сумку дамскую. Нашла, короче, свои старые тетради по занятию английским языком. Ой, привезла. Что-то меня подташнивает от этих антибиотиков, я думаю. Печень сажает. Слушай, а действительно, а что они с антибиотиками не назначают что-нибудь типа фосфоглиф? Я думаю, что ты самое про это, мизим какой-нибудь. Не мизим, там, ну, Linux я подключила, но Linux, он не для печени, прям этот меня тошнит прям. Вот. Опс, что ты клеем швыряешься? Ладно, я пойду, наверное, искупаюсь, лягу спать. Алексей уже постельку разобрал, сейчас отдохну, надеюсь, утром все пройдет. Завтра прямой эфир, я надеюсь, что я его смогу провести с вами. Вот, более-менее у нас уже порядок. Осталось определить пакет с пакетами. А что ты говоришь, в машине у тебя рулетка? У тебя разве не в этой сумочке рулетка? Я не знаю, в машине есть точно 2 рулетки. Вот, сумки уже все разобрали, в принципе. Так, осталось по мелочи что-нибудь там поподнимать. Вон кружечки какие-то. И все. Знаете, что хочу сделать? Я хочу вот здесь, вот, в продолжении вот этого кухонного гарнитура над пуфом, получается, сделать полку, на которую я бы поставила свою кнопочку, мукбанговские реквизиты, свою... Смотрите, у меня ежедневник какой классный, в Болгарии покупала. Свою книжку, ежедневник. Вот, ну, всякое вы туда на эту полочку бы складывали. Есть такое желание, потому что кофемашину поставили на край стола столешницы, и теперь кнопка не помещается, не встает, только лежит. Она должна все-таки в блогерском доме быть на видном месте, я так считаю.
Такие у нас дела. У Миши тут творческий беспорядок. Он что-то целый день занимался творчеством, так и не доделал. Пошел спать. Все, я пошла принимать душ и ложиться тоже отдыхать.